Добрый день, дорогие посетители, зрители моего канала. Сегодня хочу поделиться вам картиной, двумя небольшими картинами. Первая картина это 30 на 30, на которой изображен камин, языки пламени, которые мерцают мягким оранжевым светом. Красивый кот сидит, внимательно смотрит за игрой огня. Пространство все вокруг укутано полумраком, подчеркивает тепло и свет очага. Так вот поближе. Дровишки лежат вот рядышком. А другая картина. Гуси у пруда. Ясный солнечный день. На этом берегу гуси. Символ спокойствия, уюта. Вдали домики. На солнышке примостились. Общая атмосфера картины умеренная и гармоничная. Картины обе продаются. Этот размер 24 на 30. Если кто-то хочет приобрести или заказать большего размера, пишите, буду только рада от всей души.